Испытайте магию настоящего пламени. Энергоэффективный и экономичный камин, который можно установить даже в небольшом помещении. Прост в монтаже. Все это про камины серии Linn. Представляем Linn 3RL 70H. Уменьшенная глубина, цвет внутренней футировки антрацит или слоновая кость, скрытая ручка и максимальный обзор пламени. Также доступна к заказу с облицовкой из металла. Представляем камин Сапфир. Установка вплотную к горючей стене без изоляции, скрытая ручка дверки, цвет внутренней футировки антрацит или слоновая кость, более 10 цветов исполнения. Ваши помещения небольших размеров. Тогда камины серии Linn именно для вас.